Вопрос для нас не в том, когда придет Христос, а вопрос в другом, в правильном ожидании Христа и готовности к этому приходу. В правильном ожидании Христа тут есть два призыва. Первый призыв – это бодрствовать. Второй призыв – будьте готовы. Это не одно и то же. Бодрствовать – это значит не спать. Буквально слово «бодрствовать» означает не прекращать действовать, владеть ситуацией, сохранять здравость и ясный ум, быть сконцентрированным на цели. И второе слово – это готовность. Готовность – это всегда связано с ожиданием и отношением с Господом. Две вещи, которые должны быть в нашей жизни – бодрствовать и быть готовыми.